Если вас достал кашель, запоминайте, берем половинку банана, вот таким вот образом натираем его вилочкой, вот так вот. Данный способ подходит как и взрослым, так и детям. Это вкусно, а еще очень полезно. Так, натерли. Берем стакан с заранее подогретого теплого молока. Итак, берем бананчик, забрасываем в стакан, добавляем 1 чайную ложечку натурального меда, вот так вот. Хорошенько все это дело перемешиваем, вот так вот. Температура молока не должна быть более 60 градусов. Также добавляем кусочек натурального сливочного масла, вот так вот. Опять забрасываем и все хорошенько перемешиваем, чтобы это все дело наше растворилось. Итак, смотрите, нужно, чтобы полностью ваше масло растворилось. И у вас получилось идеальнейшее средство против кашля. Использовать на ночь. И о простудах вы забудете раз и навсегда. Берите на заметку, ставьте лайки и будьте здоровы. А также подписывайтесь на канал, у меня тысячи полезных советов.